Привіт! Мене звати Артем. Я з України. Сьогодні я наважився зробити мініатюру про місце з думками про яке лягає спати, і прокидається вся Україна і світ. Азовсталь з перших днів війни захисники Маріуполя потрапили у кільце ворожої армії. Не дивлячись на значну перевагу противника та нескінченні авіа та артилерійські обстріли, захисники міста мужньо боролися та нищили техніку противника день і вночі. У другій половині квітня театр бойових дій зосередився навколо території Азовсталь, останнього місця підконтрольного військовим України. За героїчним опором українських військових спостерігає увесь світ, страшно уявити, як це тримати оборону у пеклі 21 століття. Boa Даже не зная, что рассказать. Пока не было сети, прокручивал в голове всю свою жизнь. Вспоминал детство, места, где был, различные запоминающие ситуации. Все было перед глазами, как в фильме. Очень много слышу от парней, что когда выйдут, женятся и заведут детей. Наверное, это основные планы всех, кто еще не успел. Парни, у которых уже есть жены и дети, когда получается увидеть видео с детьми, рыдают и улыбаются одновременно. Интересно за этим наблюдать. Непередаваемое чувство, как течет жизнь. Я всегда был человеком, который сидит в углу и за всеми наблюдает со стороны. Мы по-прежнему полны храбрости и держим оборону. Оборону всей страны. Противник каждый день пытается захватить Азов Сталь. Бомбит авиацией, артиллерией, всем, что есть. Но даже в самых ужасных условиях мы даем им бой, и они как трусливые собаки бегут с позиций. Мы не собираемся быть мучениками. Мы боремся и за свои жизни тоже. И ждем поддержки. Вы делаете огромную информационную работу, чтобы помочь нам. Продолжайте в том же духе. Поддерживайте нас информационно. Орите всем про нас. Вы огромные молодцы. Хочу, чтобы мои друзья еще раз увидели своих детей и почувствовали запах своих жен. А я всегда лишь хочу бутерброд с большим куском вареной колбасы и ряженку с курагой от простоквашина. Все будет хорошо. Мы обязательно вернемся.